воспрянь псалтырь, который не видал, небесной манной прокормить сычаю. Рви тишину, божественный кимвал, не это ли и есть борьбы моей начало? Да знает ближняя за гранью океана шум, перерыв космических заразных передряг. Я к ним стучусь по трезвости, не пьяным, спешу вознаградить, я не из прочих скряг. Во мне пророческие песни вперехлёст на самом современном электрооргане. Всепетным духом наградил Христос, столетий прошлых заголосили камни. Нельзя молчать, молчание преступно, когда ослепшие по дебрям разбрелись, и гибнут тысячами, заполняя сутки, их выбросил на берег штормовой прилив. Кому кричу, спешу, им невдомек, что лжеревигия без слова не спасает. На человечьем кале им поп лепешки пек, и в храме Божием облаян будешь псами. Из самых близких выпред фарисей, и требуй исполнитель самый наглый. Их через сито мелкое уверенно просей, на вечере любви спасенные возлягут. Успешен труд, где тронет благодать, четверодневная, нетлевшая, воскреснет. И сестрам тихо плачущим смеяться не рыдать, с родней делиться посетившим стрессом. Я ничего другим не смею обещать, лишь утешение в доверии к Иисусу. Дверь небеса отверзятся лишь верой, без ключа. Бог возрожденных свыше при возвращении впустит. Молитвы глаз оркестры перекроет, и фимиамом облачным курение заменит. Туда, Господь, туда веди твоих героев. Я как в пароль вцепился в крестное знамение. 17 сентября 2009 года.